Юлия Друнина, Зинка. Мы легли у разбитой ели. Ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый, у меня лишь одна она. Пахнет в хате квашнёй дымом, за порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле, вдруг нежданный приказ. Вперед! Снова рядом с сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше. Шли без митингов и знамен. В окружение попал подорший наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы. Мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашнёй дымом, за порогом стоит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб тебя она не ждала.